Здравствуйте, с вами канал «Вкусный огород Барнаул». Сегодня 29 июля. Собирали первый раз перцы, и сладкие, и жгучие. Что-то они подзадержались в этом сезоне. Но сейчас речь пойдет не об этом. Стараюсь фиксировать все знаковые события для разных культур. И сегодня, когда собирал перцы, к моей радости наткнулся на первый красный безрассадный помидор. Выращиваю безрассадные помидоры в теплице. Это мои основные помидоры. Рассадных немного. Всего 12 кустов. Остальные безрассадные. Основной сорт толстый Джек. Вот он. Завязал много плодов. Очень вкусный, хороший сорт. И кроме того, выращивал небольшое количество безрассадных помидоров других сортов на пробу, которые таким способом раньше не выращивал. И вот сегодня собираю жгучие перчики. Вот они тут в уголке скромно расположились. Присмотрелся, и показалось мне, что-то краснеет. И вот первый красный помидор. Вот он. Это безрассадный помидорчик. Этот сорт ультраскороспелый. Вот теперь можно пометить, что первый безрассадный помидор, ну будем считать, что он поспел, немножко дома он еще дойдет, оказался этого сорта. Пробовал его впервые. Этот плод дозарим, как положено, чтобы он был полностью спелый. И самое главное, попробуем, какого он вкуса. Если окажется и вкус хороший, то этот сорт есть смысл выращивать постоянно. Вот рядышком толстый Джек. Много уже плодов, и они довольно крупные. Скоро тоже начнут поспевать. Но все-таки ультраскороспелый опередил при безрассадном выращивании всех. Это очень хорошо. Посмотрю еще, может быть, что-то там я пропустил. Как-то не ожидал я, что он опередит мой любимый толстый Джек. Но больше вроде красных плодов у безрассадных помидоров нет. Хотя завязи вот много, даже бурить уже некоторые начинают. Но вот такой вот интересный результат. Сорт ультраскороспелый. Еще довольно много рассадных помидоров. Вон сколько. Так что с помидорами, я думаю, в этом сезоне, даже сейчас уже можно сказать, что проблем никаких нету. Их вполне хватит. Чего и пожелаю всем огородникам. Хорошего урожая и рассадных помидоров, и безрассадных. Всем всего самого доброго. До свидания.